Приветствую всех. Ну все, вернулись мы домой. Печку сделали, затопить не получилось. Там еще сэндвич, трубу было ставить. И в общем сделали, все нормально. Уехали, заехали в Гродно, в Гродненскую область, где в том году я делал печку. Заехали, посмотрели. Все нормально. Печка работает. Там заказчик говорит, мол, единственный минус, но это он имел в виду, что печка, конечно, не буржуйка, что сразу от нее тепла не получишь. Вот они, у них там дача, они сами в Минске, они туда приезжают. Конечно, там печка не маленькая, ее надо, пока она прогреется, это понятное дело, кирпич есть кирпич, это не железо, не чугун, что затопил и сразу тепло. Ну, а так все нормально, печь работает у них, люди довольны. Ну, в принципе, там видео все увидите, что они говорили. Я как бы людей не снимал-то. В общем, все хорошо, все отлично. Сегодня отдыхаю, завтра тоже отдыхаю, дома буду 2 дня. Ну, там дальше поедем. Работы у нас очень много, поедем дальше. Ну, это здесь по месту, а потом опять заберемся подальше от дома. В общем, как-то вот так все. Всех с праздником. Всем всего самого доброго. Все, поставили уже задвижку. Установили на саморезы, ее посадили. Это дачи. Тут даже свет есть на дачах, на улицах. На улице ночь, мы работаем. Это у нас сегодня 10-й день. Может быть, завтра уже и закончим ее делать. Выйдем уже на чердак, будем делать трубу. Ну так, планируем. Как Славка домой хочет, как трудится упорно. Да, вот этот наш домик спас нас. Хоть эту неделю дождей нету. И то идут, а так бы вообще куда бы станок ставить. Работа кипит. О, все. Осталось нам всего лишь 3 ряда. Еще один ряд. И перекрываемся. В общем, все уже. Перекрытие, корону делаем. Да, сегодня у нас, 10-й день, если все нормально. Но мы тут не на время работаем, не на скорость. Просто так вот. Потому что здесь живем, поэтому не так вот и получается, как бы. Сидеть тоже долго здесь не хочется, поэтому работаем с 8 утра до 12. Нет, с 8 не работаем, с 9. 8 встаем, 9 начинаем и погнали. Как-то вот так вот все. Славян, улыбнись, что мы его добили, этот ряд. Фу, да, осталось 2 ряда нам. Вот такой вверху сделали колпак. Вот оттуда будет выходить огонь. Идти по колпаку. Заходить туда. Вот туда. И выходить здесь. Трубу вывели вот сюда. И будет здесь выходить. То же самое и с этой стороны. Вот он
выйдет, пойдет. Ну, здесь мы еще почистим, конечно. Зайдет туда, то есть. И выйдет то же самое здесь. А здесь вот будет у нас труба. Здесь поставим еще одну прочистную. Так, на всякий случай, пусть она будет. Я считаю, что лучше поставить. Вот такое вот у нас все это. Кто-то скажет, перекрылись шамотным кирпичом. Ничего страшного. Знаю, что у них разные расширения с красным, но ничего страшного. Не я один так перекрываю. Я говорю, знаю многих печников и с большим стажем перекрывают то же самое. И стоят в печи. Так что все, 2 ряда. Сейчас перекрываемся и делаем корону. Все, корону сделали. Там еще один ряд перекрытия делаем и погоним трубу. Ну вот, 12-й день. И мы ее, в принципе, закончили. Затапливать мы ее не будем, потому что будет ставиться это сэндвич труба. Мы туда выгнали, там дошли под черепицу. Потом приедем, поставим сэндвич трубу и будет первая растопка наша. Вот такой у нас получился каминопечь. Все, Славик уже свой домик разобрал. От славян. Да. Все, нас дом этот выручил конкретно. Все, друзья, домой. Домой собираемся ехать. Потрудились. Все, едем дальше. Уже едем в свои края. Там будем работать. Ну все, распушку не делали, потому что там бы ее не получилось сделать. Видите, балки идут. Поэтому там все сделается противопожарно. Все нормально. Вот такую поставили прочистную. Там будет конвенция. А это прочистные дверки. Все стоит на вентиляции. Здесь тоже вот поставил прочистную. Мы еще сюда вернемся. Поставим трубу. Ну и все. Вот такая вот у нас получилась печка, камин. Брали, прибрали, ввели порядок, чтобы потом, ну, за собой нужно убирать. Как-то вот так все. Все, друзья, нам уезжать, а тут уже и погодка стала хорошая. Ну все, поработали 12 дней. А так получилось. Завтра понедельник, мы сюда в понедельник приехали. Вот как-то так. Ну и все. Едем до дома. Сейчас еще заедем в одно место. Там я делал печку в Гродненскую область. Заедем к тем людям, посмотрим, как там наша печка поживает. Все, едем до дома. Потом приедем, будем затапливать. Что-нибудь заказчик скажет про нас. Хорошего, может, плохого. Так что сейчас ничего не стали снимать. Приедем, все равно сюда вернемся. Что уже сделаешь? Самый интересный процесс в строении печи — это ее затопка. Что мне больше всего нравится, потом ее затопить и посмотреть, как она, ну, не получилось сейчас этого сделать.
Сейчас Славка мусор выкинет, и все, мы едем домой. Ну, а попутно заедем в Гродно. Ой, в Гродненскую область, не в само Гродно. А вот это Мирский замок в нашей Беларуси. Сейчас мы туда по-быстрому сходим, посмотрим его. Вон там мост такой. Он красивый такой. Вот тут еще такая дорога старая. Брук. Ну, вот там вообще какие камни, гляди. Брук. Тут вообще вон валуны. Пойдем посмотрим этот замок большой. О, вообще. Тут конюшки скакали когда-то. Плохо, что мы не на коне, да, Славка? Вот романтика была, если мы с тобой на коне сейчас ехали. На телеге. Ты же знаешь, я Вообще было бы круто. разговариваю. Он большой такой вообще. Офигеть. Это настоящий замок. Смотрите, даже какие тут ворота. Как в старину. Вот это круто. Офигеть. А здесь что такое? Я говорю, Слава, пойдем сюда зайдем. Он говорит, тут какая-то реконструкция, ну интересно. О! Настоящий замок. Вот мы здесь и побыли. Все, едем дальше. Потому что время идет, надо заехать, где я печку делал. Уже мало. Дорогу или кофе, что вам Можно. сделать? Можно чай. Ставлю чайник. Вот видите, люди, что появилось. Высылаю. Но это соль, это, видать, природная по-любому. А так-то нормально же. Так, все, мы довольны. Не лопнуло, трещин нету, довольны? Где все нормально. Ну и все. Нормально. Мы довольны печью. Единственное, Сергей... Один что минус, говорит, она ну, очень долго долго прогревать греется. ее надо. Ну да. Почти сутки греет. Ну, часов 12 она греется. Но это когда не Это топите. если Да. не то С печь, холодной не вот, то печь. С холодной, да. То есть быстро дом не прогреет. А потом как? Тепло от нее? Зато она сутки держит. Ну вот. Хорошо. Да мы только захотели. Это я ее в том году делал. Я честно скажу, я так дедушка на печь под порцию. Приезжаешь в пущу. Здесь ничего. Бетонный плита. Может, кому-то будет непонятно. Единственный минус, почему сказал долго топят, потому что у них здесь дача. Они приезжают с Минска. Ясно дело, пока ее раскочегарят. Все, пока. Пока ее раскочегарят, то ясно дело, как она. А потом-то нормально же греет, все топит.
Ну, сутки тепло держит, то это очень хорошо. Все, теперь уже едем мы домой. Выезжаем отсюда, выбираемся. Тут у нас уже дома заждались, уже звонят. Где вы, что вы? Вообще ничего не вижу. Всё нормально. Все, погнали. Ну и Погнали. в ту сторону опять едешь. Нам не сюда, нам... Я все это не могу понять, куда нам ехать. Все, друзья, едем мы до дома, до хаты. Думали, днем будем проезжать, но не получилось. Пойдем посмотрим на нашего быка. Он сейчас как огненный бык стоит. Ну, Славка говорит, даже хорошо, что, говорит, ночью, наверное, мы едем. Ну, еще не ночь, он закат солнца. Как он выглядит. Интересно. Вот он какой. Огроменный. Тут, наверное, 3 этажа это точно есть. Может и больше даже. Вон он, Славка, пошел. Даже ему до бороды не достает. Ты его даже за бороду не потрогаешь. Да. Вот копыто какое огромное. Роги такие. Вообще огроменные. Ой. Бычок здоровый. Бычок. Зюгар.